Наверное, многие из вас мечтали: построим загородный дом, сделаем камин и заведем собаку. Наверняка многие представляют себе именно такую картину, говоря от жизни на природе. Откуда эта страсть к каминам? Может быть, из европейских фильмов и книг зарубежных авторов, средневековых романов, ведь в России в традиционном домостроении практически никогда не использовался камин. В монарших дворцах и усадьбах вельмож камины присутствовали, вероятно потому, что нередко здания проектировали европейские зодчие, а если и российские, то явно с оглядкой на западные традиции и архитектурные стили. Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Нуки Рэй. Сегодня я хочу вам рассказать, какой вред может принести красивый стильный камин человеку. Ну а перед началом моего видео, как всегда по традиции, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки, чтобы не пропускать мои новые интересные видео. Однако эффективность камина для отопления дома всего 5%. Тепло быстро улетучивается через прямой дымоход. Как известно, русская печь имеет хитрую систему дымоудаления, чтобы максимально сохранить тепло. Да, есть еще и лучистая энергия от пламени, но она обогревает только близко расположенные предметы. Нагрев воздуха происходит не быстро, а после прогорания дров помещение быстро остывает. Мы совсем забыли, что непременным атрибутом европейских домов с камином были и другие приспособления для удержания тепла, к примеру, ширмы. Да-да, не для того, чтобы зонировать помещение, как сказали бы дизайнеры, а чтобы экранировать тепло. Ведь в больших комнатах сидящий у камина человек испытывает дискомфорт от того, что лицо горит, а спина мерзнет. Поэтому и были распространены кресла с ушами или капюшонами и ширмы. А еще открытый очаг камина выжигает воздух в помещении. Из-за отрицательного давления усилится сквозняк, ведь помещение не герметично. Но несмотря ни на какие вышеперечисленные доводы, люди все равно устраивают камины в современных домах. Уж слишком притягательным кажется вид открытого огня. Но тогда еще подкинем дровишек. Знаете ли вы, что камины не просто выжигают воздух, они очень вредны из-за того, что в комнатную атмосферу попадают чрезмерно вредные продукты сгорания. Ведь наверняка приходилось ощущать в помещениях с открытым камином характерный ни с чем не схожий запах очага. Дровяные печи и камины выделяют значительное количество токсичных соединений, включая вдыхаемые твердые частицы, оксид углерода, оксиды азота и серы, альдегиды, ПАУ, летучие органические вещества и соединения, хлорированные диоксины и свободные радикалы, говорится в исследованиях американских ученых. Это все токсикология вдыхаемого дыма. В русском языке существует выражение «угорел», то есть отравился угарным газом, который образуется при всех видах горения. Нередко такое происходит при эксплуатации неисправных дровяных печей, когда не вовремя закрыли заслонку, или печь потрескалась, или угарный газ пошел не в дымоход, а в жилое помещение. Так вот, при горении дров в открытом камине часть продуктов сгорания может идти в помещение, а это смертельно опасно. Мне кажется, что вред от древесного дыма очевиден, и все об этом прекрасно знают, но некоторые люди, кажется, впервые об этом слышат. Хочу предостеречься от токсичных комментариев. Исследования ученых относительно древесного дыма, печей и открытых каминов проводились в течение нескольких лет в разных странах, независимо друг от друга. Несмотря на наличие дымоходов, часть чрезвычайно мелких частиц остается в помещении, попадает в легкие и даже в кровоток. Об этом свидетельствуют объективные анализы. Сразу приходят в голову комментарии: если хороший дымоход и правильно сложен камин, то никакого вреда не будет. На самом деле есть время растопки камина, когда он довольно холодный и плохо прогрет, и тогда часть дыма попадает в помещение. Это знают все, кто когда-либо растапливал камин. Нередко обратная тяга может происходить при определенных погодных условиях, ветре и пасмурной погоде, или же ничего не попадает в комнату, все улетает в трубу.
Каждый, кто топит печь или разжигает камин, знает характерное потрескивание дров. Под воздействием высокой температуры от древесины отскакивают отдельные фрагменты. Она расслаивается, и кусочки отлетают в стороны. Вместе с ними разлетается и масса микрочастиц с вредными продуктами сгорания. Они находятся в помещении, и анализы показывают, что человек этим дышит. Они попадают не только в органы дыхания, но обнаруживаются и в кровотоке. Если уж и хочется смотреть на открытое пламя, то лучше использовать печки с прозрачной дверцей топки. Закрытые каминные топки значительно более безвредные, чем открытые. На сегодня у меня все, дорогие друзья. Ну а если вам понравилось сегодняшнее мое видео и оно хоть чуть-чуть оказалось для вас полезным, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. И, конечно же, пишите ваше мнение мне в комментариях. Будьте здоровы, всех люблю, всем пока.